На конкурс дети читают стихи, номинация «Я пишу стихи» Жуланова Юлия, 11 лет, город Чайковский. Моя родина. Россия, родина моя, прекрасная, любимая. Свою я родину люблю, и нет ее красивее. Раскинулись реки, озера, поля, вот какая родина моя. Широкие просторы, луга и леса, и светлые над головой небеса. На все это с любовью смотрю, и Бога за жизнь благодарю. Спасибо за кустики и цветы, деревья небывалой красоты. Спасибо за дождик, спасибо за снег, спасибо за все, чем живет человек. Все это родная земля, хранимая Богом Россия моя!